делаем лекарство от кашля. 1 банан, 1 столовая ложка меда. Мешаем, помешивая без перерыва 10 минут. Не 8, не 11, 10 минут. Вот так вот помешиваем, не отходя. Вот это и принимать. Кашлянул пол чайной ложки и долго-долго сосать в горле. Опять кашлянул, опять пол-ложки чайной. Опять. И так, пока закончится смесь. На очень медленном огне. Все, будьте здоровы. Чик, да? Чик. Делай, как ты моя. Ай, классно. Ой, здравствуйте, моя. Видишь, как красиво. У меня целая куча была подписчиков. А вы что, блог ведете, девушка? Вы блог ведете? Сколько вам лет? 4, да? Так что ты подписчиков хочешь? А что, у тебя много... У тебя есть блог свой? Да, Да ты что? А как называется блог? наследников. Ну хорошо, все. Подписывайтесь, ставьте лайк. Подписывайтесь, ставьте лайк. Ставьте лайки. Сейчас. Ставьте лайки. По землі крокує, і хатинки дрібно стукотять. Одиночку листечко кружляє, і пташки у вирі вже летять. Опять заказав Мефодій. Хто там бродить на городі, це я, кузен Мефодій, що у справи там у тебе помогти сторожі треба. Я капусту сторожу, охоронцю тут служу. Чи капусту братами беречку лахтувати, і цибуля цього року уродилася ні в року. А лахтуєш ти Мефодій, їж капусту на городі. Я капусту сторожу, ой, я так казала. На їм цибулю дуже, а от хотів одну душу. От капусту полюбляю і тому охороняю. На капусту дивовижне листя, ніжне, найсмачніші ті на світі, це листочки соковиті. Котик, чё ты не учишься? Надо учиться. Если не будешь учиться, то ты будешь слабый. То надо учиться раз, два, три, 4, 5. И хочешь в прятки погулять? Если будешь то считать, то будем гулять. И будем классные, и будем не слабые. То мы пойдем на огород и будем капусту рвать. То мы пойдем везде и гулять. И ставьте лайки! Ставьте лайки, подписывайтесь на канал Настя Лемченко. На синюю кнопочку нажимайте и